Главным вором в законе в США сегодня считается 91-летний криминальный патриарх Борис Камин, Боря Ушатый. Родившийся в 1927 году в городе Сталина, ныне Донецк, Камин еврей по национальности стал одним из первых, по другим данным первым, советским вором, переехавшим на постоянное место жительства за океан в 70-х годах прошлого века. Ушатый считается хранителем воровских традиций. В 2008 году, в разгар вражды между ключевыми фигурами преступного мира России, Асланом Усоиным, Дед Хасан, и Триэлом Аниани, Тара, Камина пригласили в Москву, чтобы тот разрешил спор между оппонентами. Старый вор вошел в курс дела и выслушал обе стороны, после чего дал краткий и лаконичный ответ. «Я между ворами непонятки развожу, но здесь я воров не вижу, а судить коммерсантов не воровское дело», заявил Ушатый, и отбыл за океан. Вес Камина в криминальном мире столь велик, что он попросту находится вне всяких рейтингов и пользуется непререкаемым авторитетом. При этом он держится в тени, информации о нем крайне мало. К слову, Камин единственный криминальный авторитет, который жил в США и имел влияние на воров в законе в России во времена деда Хасана Ушатова. Как почетного гостя часто приглашали в Москву. Как раз в январе, на его именины, свой день рождения Камин празднует 17 января прим. Ленты.ру. Значит, определенное влияние на воров в России он имел. Остальные американские воры вряд ли могут похвастаться тем же, объясняет Виктория Гефтер. Стоит отметить, стереотип о том, что весь российский криминал вращается вокруг района Брайтон-Бич в Нью-Йорке, применим скорее к еврейской мафии. Вероятно, в силу национальности к ней можно отнести и Борю Ушатова. Другие представители преступного мира России в Штатах не концентрируются в каком-то отдельно взятом месте. Исключение армянская мафия, облюбовавшая место вокруг Калифорнии.